Итак, вот я перебрался через болотину, прошел через этот сосничок небольшой. Ну и короче, привалом, я так чувствую, у меня немножко облом, потому что есть такие проблемы, как штаны, которые начали промокать, замерзать. Ну и невероятное количество снега вокруг. Поэтому я думаю, что я привалов кострами устраивать не стану. Я просто пойду дальше. Береговушка. Правда, леска в берег вмерзла. Вон еще одна. Так вообще в речку вмерзла. Надо ее зафоткать.